Так, хорошо. Мы теперь подготовили все для того, чтобы разжечь костер. Сейчас мы покажем нашим зрителям, как разжигать костер, как выбирать правильное место для розжига костра. Потому что это очень большую роль на самом деле играет. Желательно выбирать место непродуваемое, чтобы костер не задувал ветер. Вот. Ну и чтобы оно не совсем было изолировано от воздуха, чтобы тоже как бы поступал кислород и костер больше получилось разжечь. А также костер нужно разводить недалеко от водоема, в специально отведенных для этого местах, подальше от деревьев. Потому что есть большая вероятность того, что может случиться пожар. Смотрите, нам понадобится для розжига костра необходимое количество дров. Не обязательно ломать ветки, да, спиливать для этих целей деревья. То есть ветки у нас лежат, по сути, под ногами. Вот сейчас мы сюда подошли на это место, да, и буквально в течение 5 минут мы собрали с тобой дрова. Мы с собой не взяли ни топора, ни пилы. Просто взяли все, что находилось у нас под ногами, весь сухостой, из которого проще всего разжечь огонь. Потому что из свежих веток деревьев очень это сложно сделать, потому что ветки должны быть высушенными. В первую очередь для того, чтобы удачно разжечь. Нам для того, чтобы был костер, нам благоприятствует погода, то есть нету дождя, то есть не нужно укрываться, прятаться, можно прямо на выбранном месте спокойно разжечь костер и насладиться, как говорится, всем этим великолепием только в специально отведенном для этого месте. Берем сейчас специальные спички для розжига костров и начинаем разжигать его. То есть все смотрим внимательно то, что у нас здесь, да, мы не сразу большие дровяняки кидаем в костер, то есть складываем маленькие сначала опилки, там мелкие палочки, сухие там какие-то ветки, солому, листья сухие, для того, чтобы дать костру время разжечься. После этого уже будем докладывать большие дровяняки, когда костер уже будет хорошо гореть. Походные спички, они ветроустойчивые, то есть порывы ветра, даже сильные порывы ветра их не гасят. С ними очень удобно пользоваться. Вот Исмаил нам поведал, для чего нужны походные спички. Ну что, не зажигается костер? Нет, не зажигается. Давай тогда его перенесем чуть ближе к камню, чтобы продувалось меньше ветром это место. Лучше. И думаю, тогда у нас получится это сделать. Мы перешли к камню. Как видите, кострище у нас, костер у нас начал потихоньку загораться. Мы оборудовали здесь такое небольшое кострище, закрыли его от ветра со всех сторон. Самое важное в выборе места вы уже поняли, что это тут должно быть меньше ветра. Ветер может как затушить наш костер, так же и распространить его. Костер, он нам необходим в походах, но не везде его можно разжечь. То есть если мы находимся внизу, то есть в зоне леса, то его вполне можно в специально отведенном для этого месте разжечь и вечером согреться, посидеть компанией у костра, попеть песни под гитару. Вот, это очень приятно, находиться возле очага, также подсушить кое-какие свои вещи. Но важно помнить не только о том, что костер это только приносит нам эстетическое, да, удовольствие, и он нам служит не только для обогрева. Также он служит для того, чтобы отпугнуть диких зверей. То есть, если, допустим, мы зажигаем костер,
и под присмотром его оставляем тлеть, допустим, на всю ночь. Назначаем дежурных, которые будут присматривать ночью за ним. Запах дыма отпугивает животных диких, и они не подходят близко к нашим палаткам. Вот, это очень важно запомнить. Вот. Но не всегда, опять же, повторюсь, не всегда возможно костер разжечь, потому что в основном в походах мы с туристами ночуем в высокогорье, то есть выше 2500-3000 над уровнем моря. Там уже зоны леса нет, то есть возможность разжечь костер, возможности нет. То есть, конечно, вы в свои рюкзаки еще не сложите по пути дрова, что маловероятно на самом деле. Поэтому для этих целей есть горелки пешеходные, которых я уже на прошлом выпуске рассказывала, как ею пользоваться, вот, чтобы приготовить себе пищу и так далее. А так вот в базовом лагере, да, перед основными какими-то походами или там восхождениями, да, если походы более серьезные, можно разжечь такой вот приятный костер и готовить даже на нем, готовить еду, ну и наслаждаться разными там моментами. Многие с детства знают, что можно запечь в костре картошку, то есть взять с собой там килограммчик картошки и запечь в углях, то есть после того, как костер полностью потухает. Многие уже об этом начинают забывать, о технике приготовления запеченной картошки. То есть убираем дрова, оставляем угли после того, как костер догорит, и уже туда закидываем картошку прямо в кожуре. Она запекается, ее можно кушать. Да, вот такие моменты тоже бывают. Так что, кстати, это о пожарной безопасности поговорим, о том, что как бы нужно не так близко находиться к костру, потому что большая вероятность того, что можно подпалить себе одежду, например. Вот. Дальше не будет возможности идти в поход. Вот. Еще вот по поводу одежды также скажу. Важно помнить о том, что нельзя у костра сушить свою обувь, как бы это вам не хотелось. То есть, если вы даже обувь находится достаточно далеко, то она незаметно. Мы сейчас чуть-чуть, я передвинусь, потому что дым решил идти на меня, дышать невозможно, поэтому я встану здесь. Вот, ну. Продолжим тему обуви. То есть ее важно не сушить. Запомните все, обувь сушить у костра нельзя. То есть самый эффективный способ это сделать, взять бумагу, ну или газеты, если у вас вдруг они оказались в походе, или туалетную бумагу, да, свернуть ее и полностью наполнить вашу обувь этой бумагой, ну и на ночь положить ее к себе в палатку. Но перед этим помыть, там сверху очистить, чтобы не запачкаться. Вот. Ну от тепла, которое будет у вас в палатке, да, от того, что в обуви находится бумага, у вас обувь более-менее будет сухой, если с погодой повезет. Вот, больше высохнет. Опять про одежду то же самое. Одежда тоже ее, если она у вас намокла, ложим под спальник, ложим какое-нибудь полотенечко сверху на одежду и ложимся. То есть от тепла нашего тела за ночь одежда также у вас высохнет. Вот. Что касается вот именно ночевок и посиделок у костра. Вот такая информация для гидов, для начинающих, ну или просто для туристов, которые еще ни разу не были в походах или были слишком редко. Разжигать костер должен каждый человек, то есть этот навык должен быть у всех. То есть если человек это делать умеет, то он
не замерзнет при любой ситуации, если он где-то вдруг заблудится в лесу. Ну, или разные ситуации бывают. То есть человек должен всегда быть подкован к любой ситуации и не теряться, если вдруг с ним что-то происходит. То есть уметь разжигать костер, выбирать место для ночевки. Елена, скажите, а что еще можно приготовить вот на таком костре и как это можно сделать? Ну, смотрите, если у вас однодневные, или даже многодневные походы, можно прибегнуть к подручным средствам. То есть, если вы не хотите брать с собой котелок, там специальное для этого оборудование, да, чтобы на костре что-то приготовить, можно взять тоненькие веточки небольшого диаметра, похожие на шампуры, счистить ножом. То есть нож у вас должен быть всегда в вашем рюкзаке. Счистить ножом кору с этих веточек, и из них получатся очень даже неплохие шампуры. С собой в рюкзак можно закинуть несколько штук там сосисок, или то же самое взять мясо, там вареное, там сыр, хлеб, да, такие самые обычные продукты, которые берутся в поход. Вот, нанизать на эти шампуры самодельные. И можно приготовить очень вкусный бутерброд из жареного хлеба с сыром и с сосисками. Вот. Я думаю, будет неплохой такой обед поджаренный. Вот. Да, еще и на природе, да. И если вдруг вы попали в непредвиденную ситуацию, да, и у вас с собой вдруг не оказалось необходимой еды, то есть вы пришли с пустым рюкзаком, то в наших реках в Карачаево-Черкесии водится форель, то есть рыба. Форель или в прудах, в озерах караси, пескари, то есть любая рыба. Ее можно в стоячих водоемах поймать даже руками. Вот, нанизать на эти шампуры и приготовить. Очень получится вкусный тоже деликатес, потому что форель, это ценная на самом деле рыба, очень богатая белком, который, как известно, нам нужен для функционирования нашего организма, для того, чтобы наши мышцы работали правильно, чтобы была выносливость. Вот. Или поймать какую-либо другую живность. Очень важно понимать, что если вы разожгли костер на своем месте ночевки, либо просто пристанища временного, этот костер всегда за собой тушите. Даже если остался малейший тлеющий пепел, угольки, если вы думаете, что костер уже не горит, можно его оставить и уйти. На самом деле, небольшим дуновением ветра он может вспыхнуть и распространиться по всей территории вокруг этого костра и сжечь лес, либо рядом стоящие какие-то, может, постройки и так далее. Поэтому обязательно даже потухающий костер тушите сначала водой, можно потушить. Если водой не тушится, можно засыпать просто песком. Песок он очень хорошо изолирует огонь от воздуха, да, от кислорода. А как нам известно, что огонь без кислорода гореть не может. Поэтому в данном случае мы находимся рядом с водоемом. Благополучно этот костер мы тушим. Опять же, смотрите, еще, видите, вроде мы потушили костер, да, а еще он тлеет. Обязательно нужно дождаться, пока он весь дотлеет, только после этого начинать двигаться дальше в путь.